Он решил засунуть меня в холодильник. Ладно, детка, лезем вверх. Аматкейхе джама насуа кила касамаджама. Амагейхе джама. Быстрый орел, мой древний предок. Твой путь к смирению был долг и труден. Ты почти поборол чудовище в своей душе. В лесу появился более сильный воин. Не забывай, что внутри у тебя сердце индейского воина. Бетти! Халк! Чтоб тебя! Халк! Халк не найдет Бетти. Послушай, Халк, я люблю Бетти так же, как и ты. Я могу помочь. Я их выслежу. Я умею это делать. Раз я поймал тебя, поймаю и его. Зачем поймал? Зачем? Но ведь ты разрушаешь все вокруг, губишь жизни. Начал с меня и Бетти. Ты же монстр, Халк! Жуткое чудовище! О, ты ни слова из этого не понял. Халк не монстр. Халк любит Бетти. И я тоже. Я защищаю ее от тебя. Пойдем. Где монстр? Убью! Халк, стой, парень! Мы рядом, мы на пути. Где Бетти? Я найду, Халк. Не позволяй гневу завладеть тобой. Или Бетти погибнет. Дай мне сделать мое дело. А когда мы их догоним, ты сможешь сделать свое. Мое дело? Обнять Бетти. Что? Нет, это мой долг. Ты разберешься с этим Виндиго. Обнять Бетти. Халк, ты? Ты спас мне жизнь? Почему? Бетти и ты семья. Семья? Вот, посмотри туда. Видишь этот сук? Он поломан. Здесь прошел кто-то большой. А вот это чей-то свежий след. Видишь? Мы совсем рядом. Мы с тобой враги, Халк. Но у нас есть общее. Мы любим Бетти. Так что давай позабудем обо всем, что было плохого, и спасем мою малышку. Помогите мне! Помогите! Осталось напрячь слух. Туда!